Ну что, я успеваю, а я переживала, что могу опоздать. Это стоило того пойти сегодня в лес, отдохнуть, посидеть возле озера, выпить кофе с круассаном и бежать на работу. Побыла на озере, знаете, поднялось настроение, честно. Потому что очень устала за эти 2 дня. А сейчас отдохнула. И есть силы сегодня работать, давать детям знания и радоваться этой жизни. Как-то так. Я желаю вам всем хорошего настроения, отличных выходных, крепкого здоровья.